Доброго времени суток, дорогие друзья, подписчики и гости, с вами канал Дань Память. Несмотря на то, что на нашем канале рассказываются сквозь призму времени истории про людей, их поступков и подвигов, и не всегда правильных, а также о раскопках по Великой Отечественной войне, сегодня хотелось бы положить начало серии выпусков о животных, а точнее о собаках, собаках-героях, хоть и не всегда отмеченных медалями, но заслужившими народную любовь уж точно. Все мы, наверное, слышали про преданную собаку по кличке Хатико. Хатико, являющийся символом верности и преданности в Японии. История его такова. Фермер подарил щенка одному профессору, а тот и дал ему кличку Хатико. Не пройдя и 2 лет, у профессора случился инсульт, и он умер. Но Хатико так и продолжал приходить на вокзал, с которого профессор каждый день уезжал на работу и возвращался уже вечером обратно. Известной эта история стала в 1932 году, после публикации в одной из крупнейших газет Токио. Умер Хатико уже в 1935 году от рака и филярии сердца. На истории Хатико были основаны фильмы 1987 года «История Хатико». И фильм, пожалуй, давший самую большую известность истории Хатико, это ремейк 2009 года «Хатико. Самый верный друг». А знаете ли вы про подобные случаи в России? Так вот вам сейчас я о наших русских Хатико и расскажу. И первая наша история из Крыма, город Ялта. Собака по кличке Мухтар. Бескрайнее количество раз, прогуливаясь по набережной Ялты, можно увидеть восхитительную картину, как уличный музыкант играет на трубе, а ему подпевает уличный пес. Многие туристы, проходя мимо, замечали такую картину, доставали телефон и начинают снимать. Но мало кто догадывается о той более трагической истории этого уличного пса. Уже более 10 лет каждый день Мухтар приходит на набережную. Собаку с виду добрая, воспитанная и очень умная. Как оказалось, хозяин Мухтара был спасателем и однажды не вернулся домой с работы. Никто не знает, что произошло в сознании Мухтара, но с тех пор он каждый день приходит на набережную, бродит вдоль моря, вглядываясь в горизонт, оглядывается по сторонам. Спустя несколько лет после трагедии Мухтар подошел к одному из уличных музыкантов и начал пронзительно подвывать ему, при этом также продолжая смотреть в горизонт. И вот уже прошло более 10 лет, и с Мухтаром произошло множество историй. Однажды он услышал крики отдыхающих, катающихся на банане. Мухтар, видимо обученный своим хозяином-спасателем, кинулся на выручку, думая, что людям нужна помощь, но в результате попал под стальной винт катера и сильно покалечился. Мухтар выжил, но шрамы до сих пор напоминают об этой истории. Неравнодушные жители Крыма пытались приютить Мухтара, но из этого ничего не вышло. 3 суток Мухтар отказывался от еды и воды, а когда его отпустили, он вернулся обратно на набережную. Сильный, независимый и с характером, Мухтар не давал себя гладить и не раз кусал людей за попытки погладить его, за что и оказывался в приюте для собак. В карантине общественного объединения «Ковчег». Как рассказала сама потерпевшая РИО Новостям Крыма, она, как и все ялтинцы, давно знает Мухтара. И, конечно же, была обеспокоена, увидев его привязанной к забору центральной части города. Он громко лаял и выл. Она пыталась снять веревку с забора, и в этот момент Мухтар на нее накинулся и укусил за руку. Как она предположила, что над ним когда-то издевались, раз он так агрессивно на нее напал. В результате происшествия женщине пришлось зашивать рану и делать прививку от бешенства. А Мухтар, как оказалось, в очередной раз попал в приют для собак. Виктор Малиновский, тот самый уличный музыкант-трубач, увидел, что в один вечер Мухтар не пришел на набережную. После чего и узнал о причине отсутствия друга. Он-то и забрал Мухтара к себе. Фактически это единственный человек, которого подпускает к себе Мухтар. Ведь они знакомы уже не первый год. В социальных сетях многие писали: «Витя без мухи, как труба без трубача». Все чаще и чаще слышится в разговорах: чем больше я знаю людей, тем все больше и больше мне нравятся животные. Вот на этой позитивной ноте я пока что с вами и прощаюсь. Не забывайте подписываться на канал, оставлять ваши комментарии и высказывать свое мнение и мысли. До новых встреч, друзья!